1947 год. Европа только начинает приходить в себя после самой страшной войны в новой истории. Города в руинах, люди измотаны. Но именно в этот момент мир испытывает невероятный голод по искусству. Оно помогало ощутить в полной мере мирную жизнь и почувствовать, что она возвращается в норму. В Шотландии, чтобы объединить людей, решено создать нечто грандиозное. Так появляется Эдинбургский международный фестиваль. Один из его основателей, Рудольф Бинг, хотел цветов на пепелище. Это должен был быть праздник высокого стиля, опера, классическая музыка, лучшие оркестры мира, драма, кино и шотландская игра на волынке с танцами на экспланаде Эдинбургского замка. Чуть позже в состав фестиваля вошли художественные выставки. Бруно Вальтер, дирижер Венского филармонического оркестра на первом Эдинбургском фестивале в 1947 году, назвал фестиваль местом, где возродились человеческие отношения. Даже городские чиновники в то время воспринимали фестиваль не с современной позиции экономической выгоды городу. Лорд-мэр Эдинбурга в то время, сэр Джон Фалконер, писал, что надеется, что новый фестиваль подарит зрителям чувство покоя и вдохновения, которые помогут им освежить души и укрепить веру в вещи, отличные от материальных. За монументальным фасадом официального фестиваля стояла значительная фигура первого его директора, Рудольфа Бинга. Австрийский еврей, бежавший от нацистов в Великобританию, он был легендарным оперным импресарио, который позже возглавил Метрополитен-опера. А в 1971 году за заслуги в развитии англо-американских отношений он даже был назначен рыцарем-командором Ордена Британской империи. Бинг верил, что Европа нуждается в духовном возрождении через высшее проявление человеческого гения. Для него фестиваль был храмом, где нет места случайности. Он лично отбирал сливки мирового искусства, превращая Эдинбург в закрытый клуб для избранных. Вход строго по приглашениям, в смокингах и вечерних платьях. Элитарно, красиво, недосягаемо. Эдинбург, как фестивальный город, был выбран не сразу. Для места проведения такого фестиваля требовалось несколько условий. От маломальски большого размера, который позволял бы принять достаточное количество гостей, до живописности города и его окрестностей. Да и жители должны были быть достаточно подготовлены к восприятию высокого искусства, чтобы фестиваль занял должное место в сердце каждого горожанина. Кроме присутствия всех этих особенностей, величественный Эдинбургский замок напомнил Бингу Зальцбург, где до войны он успешно начал свою карьеру. Фестиваль стремительно рос, и для современного его состояния больше подходит определение «коллекция фестивалей». Однако есть фестиваль, выросший рядом с Большим Эдинбургским, но сохранивший свою независимость и уникальность. Это Эдинбургский фриндж. В том же 1947 году, пока в главных залах Эдинбургского фестиваля настраивались скрипки, в город подтягивались те, кого не звали. 8 театральных труп, 6 из Шотландии и 2 из Англии. У них не было ни приглашений, ни солидных бюджетов, ни пафоса. Но у них была решительность, дерзость и четкая позиция. Не все из них пытались что-то доказать, но все хотели оказаться ближе к важному культурному событию. Желание противостоять истеблишменту и обеспечить присутствие современной шотландской культуры на фестивале сыграло важную роль в том, что сейчас мы называем первым фестивалем фриндж. Эвелин Гаррет, помощница директора театра «Юнити», одного из коллективов «Восьмерки», в январе 1947 года написала в газету «Глазго Herald», выразив недовольство тем, что фестиваль окажется таким дорогим и недоступным для широкой публики, а также не будет включать в себя шотландские произведения. Она отметила, что труппа обращалась к Рудольфу Бингу с предложением поставить шотландскую пьесу, получив ответ, что ни один шотландский театр не соответствует стандартам. В результате появлению «Восьмерки» предшествовала бурная дискуссия в прессе о корнях, искусстве и шотландском театре. Так кто же были эти смельчаки, решившие бросить вызов элитарности Эдинбургского фестиваля? Труппы были разные. Серьезные коллективы, которые не вписались в формат высокой классики, наряду со студенческими и клубными объединениями. Они в полной мере отражали структуру будущих фестивалей фриндж. Здесь были любители и профессионалы, интеллектуалы и народная культура, классики и новаторы. Итак, это были Glasgow Unity Theatre, самый принципиальный участник «Восьмерки». Основанный в 1949 году в Глазго,
Он вырос из рабочих театральных труп 1930-х годов, определяя театр как способ освещения проблем рабочего класса, реализуемый рабочей аудиторией и для рабочей аудитории. Этот театр был прочно укоренен в социалистической и профсоюзной истории Глазго и стремился к созданию шотландского народного театра, основанного на местной культуре и левой политике. Как и многие низовые художественные группы в Шотландии того времени, они считали Эдинбургский фестиваль буржуазным и закрытым. Гастролировавшая в военное время труппа The Pilgrim Players, которой руководил актер и режиссер Мартин Браун и его жена, актриса и драматург Кензи Реберн. Они играли в том числе религиозные пьесы в деревенских залах и пабах по всей Британии. Лондонский Unity Theatre, авангардный театр, который также вырос из рабочего театрального движения, но сформировавшегося в Ист-Энде Лондона. Это также была попытка донести современные социальные и политические проблемы до рабочей аудитории. Труппа представляла пьесы, написанные рабочими, о рабочих и для рабочих. Компания широко использовала агитпроп-приемы уличного театра. Невероятно дерзким было участие The Lanchester Marionettes, кукольного театра из Малверна с серией коротких спектаклей. Существовавший с 1936 года в зале, едва вмещавшем 50 человек, это был единственный театр в стране, использовавший исключительно марионеток. Театральная труппа из Эдинбурга, основанная шотландской писательницей, драматургом, поэтессой, актрисой, театральной режиссерской и телеведущей Кристин Ор. Театральная труппа Эдинбургского колледжа искусств. Шотландская ассоциация любительского театра. Это объединение любительских драматических клубов, существовавших по всей Шотландии, основанное еще в 1926 году. Любительские театральные труппы в Шотландии, как правило, представляли репертуар как на английском, так и на диалектах шотландского языка. Также военная аллегория Роберта Андре, поставленная Эдинбургским народным театром. Кроме того, в Данфермлинском аббатстве на далекой окраине Эдинбурга была показана постановка Хуга фан Хофмансталя средневекового моралите «Эвримен» при поддержке фонда Карнеги. Кстати, про «Эвримен» у меня сделан короткий ролик, ссылка на который есть в описании. Все они приехали с чемоданами костюмов и выступали там, куда их соглашались пустить. Именно их упрямство создало прецедент. Если фестиваль тебя не принимает, создай свой фестиваль. Они понимали, зритель уже здесь, в городе, и если тебя не пустили через парадный вход, можно зайти и через черный. Их театр был резким, непричесанным, но очень близким зрителю. На следующий 48-й год ситуация повторилась. При этом коллективов стало еще больше. Шотландский критик Роберт Кэмп, описывая этот театральный хаос в газете, ввел термин, который навсегда изменил историю. Он написал: «На периферии официальных театральных постановок фестиваля Round the Fringe of Official Festival Drama, кажется, стало больше частных антреприз, чем раньше. Боюсь, некоторым из нас не получится бывать дома по вечерам». Слово «фриндж», что означает бахрома, окраина, периферия, прижилось мгновенно. Это стало символом фестиваля паразитов в хорошем смысле этого слова. Он питался энергией официального события, но предлагал нечто совершенно иное. Свободу от цензуры, открытый доступ для любого, кто готов выйти на сцену, и абсолютный демократизм. Однако само слово «фриндж» использовалось и раньше. В 1947 году рецензия на спектакль «Эвримен», когда один из критиков пожалел, что шоу находится так далеко, на периферии фестиваля. Однако в 1950 году «фриндж» все еще писали с маленькой буквы «F». Но в 1951-м студенты Эдинбургского университета создали центр помощи фестиваля, где участвующим труппам предоставлялись дешевая еда и ночлег. Тогда «фриндж» и становится названием фестиваля. Эдинбургский «фриндж» проходит каждый август в течение 3 недель и охватывает гораздо больше, чем основной фестиваль диапазон театральных и околотеатральных практик. Это и комедия, танец, физический театр, цирк, кабаре, детские представления, мюзиклы, наряду с оперой, музыкой и разговорным жанром. Характерной чертой эдинбургского фринджа стали ночные ревю. Масштаб необходимого театром от самых маленьких помещений до самых масштабных. Самой большой частью декораций, использованной на фестивале фриндж,
был реквизит для постановки «Прачечная» театра «Ле Бассош» в 1986 году. Он был настолько большим, ванна для стирки 3 на 6 метров, которую наполняли настоящей водой, что пришлось пробить отверстие в стене, чтобы внести ее. Фриндж в Эдинбурге становится антифестивалем. Здесь не было жюри. Только артист и его риск провалиться или стать звездой за одну ночь. Если вам близка эта идея творческой свободы, поддержите мой канал. Это помогает мне рассказывать такие истории и делать независимый контент. В отличие от Фринджа в Аделаиде, в Эдинбурге долго не было единого центра. Это было скорее объединение площадок и труп. Но с каждым годом артистов становилось все больше, и к 50-м годам возникла реальная проблема. Зрители не знали, где и когда что будет происходить, потому что никакой общей программы не было. Архивные фотографии фестиваля зафиксировали самые разнообразные способы рекламировать свои спектакли. Но прошло еще несколько лет, прежде чем типографом Джоном Мензесом под заголовком «Другие мероприятия» была издана официальная программа фестиваля «Фриндж», а следом был опубликован и справочник с афишей. В 1958 году, спустя 11 лет после появления, было создано Общество Эдинбургского фестиваля «Фриндж», и только в 1921 году у Общества фестиваля «Фриндж», а соответственно и у самого фестиваля, появился президент. Им стала блистательная Фибби Уоллер-Бридж. Эдинбургское общество фестиваля «Фриндж» не выбирает артистов. Принцип открытого доступа остается святым, а просто составляет единый буклет, организовывает централизованную кассу и создает необходимую среду, в том числе цифровую. Естественно, что фестиваль своей новизной и оригинальностью привлекал неординарных личностей, и в связи с этим появлялись порой невероятные истории. Таким оригиналом и преданным поклонником эдинбургского фринджа был эксцентричный японский бизнесмен Зеня Хамада. Увлекавшийся гольфом, театром и азартными играми, Хамада начал посещать Шотландию с 1965 года, больше всего уделяя внимание Эдинбургу и Сент-Эндрюсу. Он стал приезжать на фестиваль каждый год и однажды даже предложил выкупить Эдинбургский фестиваль. Он был меценатом Фриндж, а также сам написал и поставил несколько спектаклей. Однако самым значительным подарком Хамады, много говорящим о его оригинальности, стало его пожертвование более 1000 деревьев сакуры, японской вишни, в 1973 году жителям Сент-Эндрюса, что придало новый смысл идее о том, что благотворительность может позволить расцвести 1000 цветов. Деревья и поныне восстанавливаются и цветут каждую весну, покрывая Сент-Эндрюс ковров из вишневых деревьев. Вирусная идея свободы оказалась настолько притягательной, что начала пересекать океаны. И пока в Европе Фриндж обживал эдинбургские пабы, на другом конце света в Австралии готовился свой творческий взрыв. В 1960 году в Аделаиде решили: нам нужно что-то подобное Эдинбургскому фестивалю. Тогда никто не подозревал, что австралийский темперамент превратит Фриндж в Аделаиде в нечто еще более безумное, превратив город на южном побережье Австралии в космополитический центр искусств, фестивальный штат Южной Австралии. Аделаидский Фриндж, так же как и Эдинбургский, появился на окраине большого статусного Аделаидского фестиваля искусств. В конце 1950-х усилиями сэра Ллойда Дюма был подготовлен крупный фестиваль, который должен был привнести в Южную Австралию культурные события, музыку и искусство мирового уровня. Яркий и амбициозный крупный журналист и меценат Ллойд Дюма с детства стремился к горизонтам, выходящим за пределы его родного Маунт-Баркера и газеты его отца. Первый Аделаидский фестиваль искусств проходил в марте 1960 года под руководством профессора Джона Бишопа при некоторой помощи Йена Хантера, которого называли «Мистер Фестиваль». Хантер в течение 5 лет был художественным директором Эдинбургского фестиваля. События создавали по образцу Эдинбургского. Очень скоро, так же как и Эдинбургский, фестиваль в Аделаиде превратился в коллекцию фестивалей, включавшую Аделаидскую неделю писателей, первый литературный фестиваль в Австралии, фестиваль мировой музыки, Аделаидский фестиваль идей и другие события с тщательно отобранной международной программой. Но там, где появляется статус и элитарность, часто рядом рождается свой фриндж. Появился он и у Аделаиды. Основной фестиваль искусств первоначально был биеннале,
Он проходил раз в 2 года, и именно в это межсезонье очень удачно начал прорастать фриндж. Это был настоящий творческий десант на краю мира в городе, который тогда всем казался тихим и консервативным. Если у эдинбургского фринджа не было одного отца, то Аделаиде повезло. Им стал Фрэнк Форд, австралийский писатель, режиссер, драматург и преподаватель театрального искусства. Человек, который свято верил, что искусство не должно спрашивать разрешения, чтобы существовать. У фринджа Аделаиды 2 года рождения. Хотя первые выступления на периферии основного фестиваля прошли еще в 1960 году, как неофициальные маргинальные мероприятия, уже в 1962 году их число настолько выросло, что пришлось признать, что дополнительные маргинальные мероприятия также важны, как и культурные мероприятия основного фестиваля. Однако свой официальный статус и четкую структуру фриндж получает в 1975 году, когда именно Фрэнк Форд стал его председателем. Он назвал фриндж открытой площадкой для всех. Форд и его команда сразу поняли, чтобы проект выжил, он должен быть видимым. Именно благодаря такой самоорганизованности фриндж Аделаиды начали документировать. В открытом доступе есть каталоги фестиваля с 70-х годов, которые позволяют проследить, как менялось лицо фестиваля. Характеры основного фестиваля и фринджа в Аделаиде лучше всего отражают их афиши. Элегантность и строгость главного события против неонового, иногда шокирующего и всегда экспериментального дизайна фринджа. Афиша здесь – это не просто реклама, это декларация независимости. Благодаря своей самоорганизованности, уникальному сочетанию австралийского народного духа и почти научной организации, Аделаида Фриндж смогла не просто выжить, но и стать крупнейшим open-access событием в Южном полушарии и вторым по масштабу фестивалем после Эдинбургского. Здесь фриндж стал в полной мере лабораторией, где не боялись маргинальных форм от кабаре до женщин, высекающих искры из стального белья шлифмашинками. Но главное, исследование Университета Южной Австралии позже подтвердило. Этот творческий хаос стал лекарством от утечки мозгов. Фестиваль буквально перепрошил город. Он доказал, что если дать людям место для самовыражения, они не уедут из города. Они превратят его в центр мира. Сегодня Аделаида – это больше 1 миллиона проданных билетов. Это город, который на месяц забывает о сне, доказывая, что народная культура – это не только традиции. Это смелость быть собой здесь и сейчас. В календарь местных жителей он вписан как безумный март. Любопытно, что именно Аделаида Фриндж поддерживает живую связь со своим прародителем, эдинбургским фринджем. В 2017 году премия «Эдинбург» в размере 10 тысяч австралийских долларов предназначена для местных артистов фестиваля Аделаида Фриндж, желающих представить свои работы на Эдинбургском фестивале Фриндж. Пока Аделаида выстраивала свою структуру, в 1966 году запылала Франция. Авиньон, старинный папский дворец, театральная мекка Европы, где режиссер Жан Вилар создал мощнейший фестиваль, но, как и остальные статусные фестивали, элитарный и академический. Авиньон – французское зеркало Эдинбурга. Это святая святых. Главная сцена – почетный двор папского дворца. Вилар мечтал о театре для масс, но со временем фестиваль стал бастионом интеллектуальной элиты. Здесь ставят Питер Брук, Пино Бауш и Ромео Костелуччи. Программа строго курируется государством и экспертами. Попасть сюда – значит получить театральный Оскар. Фестиваль в Авиньоне появился в том же 1947 году, что и Эдинбургский. И первоначально был неделей драматического искусства в рамках выставки современного искусства. Хотя с французскими фестивалями основным «ин» и «фриндж» «офф» не все так просто. Потому что именно Жана Вилара разнонаправленная критика обвиняла во всех возможных грехах, называя его то сталинистом, то фашистом, то популистом, то космополитом, на выбор. Одним из обвинений консервативной публики была левая повестка в театре. Жан Вилар был большим сторонником народного театра и театральной децентрализации. Им была организована большая просветительская программа фестиваля. Но и здесь нашлись более радикальные и свободные. В Авиньоне это был Андре Бенедетто. Писатель, актер и режиссер, тесно переплетавший поэзию и политику. Андре Бенедетто
являлся одним из наиболее представительных деятелей острого, политически ангажированного театра конца 60-х годов. Одна из его ранних пьес «Напалм» была посвящена войне во Вьетнаме, а другая «Красная зона» построена вокруг мифа о Че Геваре. Бенедетто создал современный вариант театра на ярмарочной сцене – театр-бивак, обладающий огромным эстетическим богатством, где протест и вопросы, дидактизм и лиризм, пыл и юмор постоянно сталкивались друг с другом. Публикация манифеста, призывавшего классику к виселице, радикализовала работу его труппы и окончательно подвигла Бенедетто к написанию произведений, стремящихся заново открыть истинный цвет и вес слов. Его труппа участвовала в основном фестивале с 1964 года. Но в 1966 году Андре Бенедетто открытием театра Карм с показом своей пьесы «Статуи» во время основного фестиваля непроизвольно дал начало фестивалю ОФФ. В то время его постановки представляли собой настоящий вызов театральному истеблишменту основного фестиваля. Настолько значительный, что в следующем году Жан Вилар ответил на этот бунт, заняв расположенный рядом с театром Карм Андре Бенедетто клоатр монастыря кармелиток для событий основного фестиваля. В 1967 году Андре Бенедетто повторил вызов со своей пьесой «Напалм», первой пьесой во Франции, посвященной войне во Вьетнаме. И уже на этот раз к нему присоединились другие труппы. Так родился авиньонский фриндж «Ле Офф». И уже через несколько лет официальный фестиваль называли «Ин», чтобы отличить его от фринджа «Офф». Сам термин «Офф» появился примерно в 1945 году в Америке для обозначения театральных постановок «Офф-Бродвей», которые стремились освободиться от ориентации, считавшейся слишком коммерческой и присущей звездной системе бродвейских театров Нью-Йорка. Как на любом фриндж, здесь нет никакого отбора, нет жюри, может приехать любой, если найдет деньги на аренду площадки. За 3 недели июля город превращается в самый большой театр мира. Спектакли идут везде – в гаражах, школьных спортзалах, часовнях и кафе. Однако к началу 2000-х годов хаос стал малоуправляемым, что вполне могло привести к исчезновению фестиваля «Ле Офф». И с 2006 года эта анархическая стихия координируется Ассоциацией фестивалей и компаний Авиньона, а тот самый Андре Бенедетто был назначен президентом. Ассоциация не выбирает артистов, но координирует их, выпускает огромный каталог, больше напоминающий телефонную книгу, следит за порядком. С 2008 года, за день до открытия, ассоциация организовывает большой парад фестиваля «Ле Офф», который проводится в цирковой причудливой атмосфере, и в нем участвуют все фестивальные актеры в сценических костюмах. Авиньонский «Ле Офф» отличается от своих собратьев гораздо большей остротой, радикальностью, активными протестами и сложными ситуациями, связанными с отменой выступлений в последний момент. Например, в 1968 году из-за протестов были отменены половина из планировавшихся спектаклей, что вызвало еще большие протесты. Но авиньонские «Ин» и «Офф», официальный фестиваль и фриндж, всегда очень тесно взаимодействовали. Иногда спорили, иногда дружили, переплетаясь с бурной политической историей Франции. Если в Эдинбурге это был бунт против элитарности и закрытости, а в Аделаиде – жажда эксперимента, то в Авиньоне фриндж стал радикальной интеллектуальной революцией. Теперь большая тройка фринджей – Эдинбург, Аделаида, Авиньон – сформировались. 3 точки на карте, которые доказали, и периферия может стать центром. Сегодня в мире мы можем найти около 300 фриндж-фестивалей. От Лондона до Торонто, от Нью-Йорка до Сиднея. Это огромная сеть, которая буквально прошивает весь мир. Но если мы посмотрим на карту бывшего соцлагеря, увидим странную пустоту. Почему на Западе фриндж стал нормой, а здесь остается экзотикой? К середине XX века западная культура уже отошла от исключительности закрытых лож и смокингов. Здесь искусство становится не музейным экспонатом или идеологической платформой, но в первую очередь социальным клеем. И тогда фриндж – это способ и поднять уровень жизни целого города, и сделать культуру доступной, как Wi-Fi в парке. Это децентрализация, когда творчество принадлежит не министерству, а людям в кафе и пабах.
В странах бывшего соцлагеря ситуация иная. После десятилетий цензуры и изоляции здесь все еще пытаются доказать миру и себе, что и здесь все может быть на мировом уровне. А на самом деле происходит застревание в смаковании элитарности. Фестивали зачастую превращаются в острова для своих. Обычный горожанин часто даже не подозревает, что за этими фестивальными дверями творится революция. Такие фестивали почти не орошают, не подпитывают городскую среду, не создают тот самый карнавальный хаос, который заставляет весь город дышать театром. В бывших соцстранах культура десятилетиями была государственным делом. Поэтому фестиваль – это когда министерство выбрало лучших и показало нам в красивых залах, и культура стала инструментом государственного престижа. Фестиваль становится витриной для зарубежных гостей и узкого круга критиков, а не праздником для жителей соседних улиц. Это искусство в стерильной капсуле. Однако островки фринжа в странах бывшего соцлагеря все же есть. С 2002 года существует фриндж Праги, который основал шотландец Стив Гоуф, привив эдинбургскую модель на чешскую почву. Очень живой и дерзкий, входящий в северную сеть Таллин Фридж. Эстония вообще, похоже, быстрее всех переварила советское наследие и ушла в сторону скандинавской модели. Фриндж Варшавы – совсем молодой проект, появившийся в 2022 году. Это низовая инициатива художников, которые, возможно, устали от пафоса варшавской Gallery Weekend. Будапештский фриндж был очень активен в 2000-х годах, но сейчас его судьба сложнее из-за политической ситуации в Венгрии. Можно заметить, что в странах в прошлом социалистической ориентации фринжи – это либо импорт Запада, либо совсем свежий андеграундный бунт молодежи. Они еще не стали частью городского ДНК. В этом и кроется главная ценность фринжа сегодня. Это не просто театр подешевле, это антидот против дистанции. Open Access, открытый доступ как модель, это, как ни странно, чисто западное, капиталистическое изобретение. Глядя на карту мировых фринжей, мы видим не просто географию, а два разных способа мыслить культуру. Пока одна часть мира продолжает строить иерархии и охранять границы высокого искусства, мир фринжа эти границы давно снес. Именно этого живого, шумного, не всегда удобного хаоса часто не хватает больше всего. В старых капстранах фриндж стал антидотом от скуки и снобизма. В бывшем соцлагере он мог бы стать антидотом от государственного патернализма. Появление феномена фриндж – это не просто случайность 1947 года. Это современное воплощение и продолжение старой карнавальной традиции с ее необузданностью, неохватностью, разрушением границ и занудных правил. Карнавал Средневековья на время отменял все законы и приличия. Если официальный фестиваль – это чинный бал, то фриндж – это праздник дураков, где иерархии рушатся, а маргиналы становятся королями. Фриндж наследует эту карнавализацию. Здесь нет четвертой стены, зрители и актер перемешиваются, а город превращается в единое театральное тело. Это пространство, где высокое искусство сталкивается с грубой площадной культурой, создавая ту самую искру, которой так не хватает академическим залам. И пока одни фестивали строят национальные павильоны и соревнуются в престиже на уровне министерств и правительств, фриндж строит сообщество. Он доказал, чтобы город задышал, искусству нужно позволить выйти на улицу, пуститься в подвалы и прыгнуть в бассейны. Театру не нужны золотые колонны, чтобы быть живым. Ему нужны люди, дерзкие, свободные и готовые к риску.